Добрий раночок, друзяки. Неділя, погода прекрасна. Сам Бог велев на базар їхати. Вчора я день прогуляв. Ну як, не прогуляв, в мене були поважні причини, бо я в п'ятницю напився, в суботу лежав. Сьогодні вроді очухався і зараз з вами поїдемо на базар. Ще по дорозі треба багато чого зробити, посилки мені треба повідправляти бо на Віоліті там дещо продалося, то зараз заїдемо на нову пошту, повідправляю посилочки і поженемо з вами на базарчик. Юрчик вже написав мені, що він вже розклався. Так що поїдемо, потусуємося трошечки на базарі. Все, буду заводити машинку. Нарешті я на своїй машині, але, на жаль, Опачки, як годинничок. Коротше, ну, на жаль з рульовою рейкою у мене проблеми так і не вирішились. Там вал, коротше, треба міняти вал, а його нема, тому завтра буду займатися питанням, все-таки буду брати на розборки рульову рейку і будемо міняти її. Її там якби, зробили те, що могли на ній зробити, вона там не закусить, не тече. Е, ну, ну, в цілому ситуація з нею не дуже гарна, тому буду її міняти. В общем, все, і це ну, все із-за того, що неякісно зроблено, тому що зняли рейку, коротше, а там пильник. Вроді хамут на ньому висить, ну коротше він зажат, не зажатий. І туди води короче, дуже багато попало води. Ну хто його там дивився? ну реально, А його тупо не зажали, хамут, короче, і підпильник туди потрапляла вода, і рейка короче, накрилась медним тазом. В общем, отак от їздити на СТО, які надають неякісну послугу. В общем, такі справи. Це останній раз я міняв тяги. І це 100%, 100 відбувалось там. Бо якраз я пам'ятаю розвал робили мені, в общем. Коротше, отака вот херня. Все, я прибув на нову пошту. Пішли, будемо відправляти посилки, бо я вже... вчера вчора был був из вот мы уже и на барахолочке сейчас о как раз есть местечко для нас прям як нас и чекало здесь чикс кінці ты час бам стали раз прекрасно и жизнь удалась бачу наши червоні накрывалки столов юрка на месте так что пошли, друзьяки, побачим. Интересно, уже Юрка распочинился сегодня, или не распочинился. Я думаю, что еще <laughs> А как оно там на самом одному Господу Богу известно. Пошли, побачим, как у нас дела сегодня на барахолке. Привет. О, как дела? О, смотрю, ты нарядный. Неплохо. <laughs> не надо было после вчерашних да посидела, как-то в себя приходить. <laughs> Ну, потому что им здесь хана будет. Я говорю, поедут а они сегодня домой, потому что им здесь наступит Хорошо. хана. Хорошо. Мне жалко, но ну, реально денег стоит. А... Стоило, там... Слушай, э а там мне писали за часы, вот те вот твои э молнии есть они, а или рарки? ты их молния не брал? Продана. А, ты продал ее, да? Сейчас есть вот молния вот такая. Порядом. Такая отечественная война. Господа, желаю успехов, потому что я тоже раз... Хорошего война. Давай, давай. Вот, вот. вот, вот, вот такая вот вещь тоже новенькая она идет с шатленом ага. это современная да ну это начало это 90-е годы начало то есть это еще советы но уже ага. россия то есть не не россия которая россия а понял ну тебя понял ну, ну, а что тут сегодня у нас боляки еще не раз распочинился распочинился продал э, набор игрушек за 200 гривен. шикарно девочка на прошлой неделе посмотрела Сраганулась, пришла и забрала. Шикарно. Конечно, шикарно. Их сохранить очень тяжело. Они же такие, знаешь, А ты как, брат? Да, ты все бай. как обычно, блядь, куртку пропалил, сука. Что ж ты, блин, ту пропалил, а э? Куришь пошите, да? Ну да. Все эти гребаные сигареты. Сереня, привет, родной. А то я это, как всегда на морозе. Дмитрий первый. Ты, Ты первую роду, Дмитрий? Да. Дмитрий первый. Что тут О. у тебя интересного? У меня все интересно. Но капанина. И... Твоя? Вчера попродавал до херища, да. Да ее берут хорошо. Да. А, шо, у Лошадь, этот сын отбил хвост, надо будет реставрировать. Да так продай. Так и продаю. Вот такие статуэточки у Сереги. Нормально все. Серега, не хочешь к себе мои куртки повесить? Хочу и от этих избавиться. Понял. А ты не а зачем ты продаешь? Она не здоровая на меня. Здоровая на тебя? Ну конечно. Значит, цену тобой. Сколько? Тебе Это же мои куртки. А чем ты их поставил? Ну, пуховики, кожанки по полторушке продать? Что три выставить? Да. Просто да? такие. Я размеры у меня все ушли, потому что человек бедный бегает, не может найти размеры. Я тоже в шоке, что они висят. Бумажку такую большую. X X X L и все. Сколько, такое... сколько ребят подходило, они большие, слишком большие, понимаешь? Они, они хотели. Больше Сейчас не бывает. Бывает, хотела, бывает э... Хэнсона, но он говорит, ну то есть он ну, меньше, понимаешь, то есть он, но он здоровый, да. Oversize. Вот, и планшеты понаходил. Если я их сверху достал, есть место. Он даже их не продал, доставил на продажу. так так. так, так а я так. еще привез. Красавчик. Это приятно. Это приятно, что ты хоть привез, так сказать. Специально вот нарисовал, эти. потому да что... Да ни наш... хера я не рисовал, блин, ну не знаю, надо как-то там... Блин, ну самолеты там точно по 5 гривен продавать. Я не привез буду. тебе вот эти часы, что там на, на ремонт паренек э, mm -hmm. попросил. Хорошо. По срок... А деда не было. Подожди, а что с ними? Я смотрю, что они идут. Они останавливаются. Ага, все, я понял. По срокам ничего обещать не буду, как говорится. Главное, что ты отдал. Вот эту тоже кинь. это надо. Это сколько стоит и что это? Это малахит? Нет. Не, я не думаю, что это малахит. Это какой-то хрен знает что. Сколько денег? Хера знает. Так, открытки вот эти зал, я не знаю, выставлять их сейчас или может попробовать на Эдси и бахнуть. Но если дед будет, то покажу. Ремешок порванный, видишь? Ну, какой есть. Нет. За вот эти открытки, что в прошлый раз купил. Три штуки продал, остальные пока висят. Ага. Так. Там стоят хорошие батарейки, которые будут работать не один, не два года, а больше. Так, что ж с этими значками думать-то? Пойдет и разобьется там дырка. Ты шо? Может, чужое? Шо там хорошее? Значки. моя слабость. Я понял. Красотка. Ну, а почему их продавать? Юра знает. Я знаю. Я минимум, знаю почем. 50 гривен сначала. Минимум, минимум. Ну, не по гривне, не по две, это точно. Ну, самолеты точно нет. Да, тут я... и Олимпиада, тяжелые есть, вон эти аптеки какие-то, тут вот такие тяжелые. А где тот тяжелый, который был такой на, на, ткани? на, ткани, Уже да. продался. Тяжелый дед. Он продался? За сколько? Шесть. На Виолите? Я ссылку открываю, а не открывается. У меня, ну, понял, не сохранен Еще хотел спросить, ну, Слава. Шесть. Давай пять. Питаю. Блин, вчера Шахматы купил, лоханулся, бро. Чего? Блин. Так, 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 так. интересует такая мелочь? Нет. Спасибо. Желко. А? Желко. Понял. Это... Да, блин, необычно. Ну, короче, не встречал я такие шахматы, и, и за них зарядили, я думаю, блин, рискнул, забрал, короче. Оказалось, я их купил столько, сколько они стоят. А Посмотрим. Может быть на эти поставлю, а может на базар привезу. А на -то. Вилке? Да. да не, на, на вилке они стоят сейчас, нихера там не будет. Никто не следит за ними. Поспешил немножко. Только... Ну я, блядь, думаю, сейчас не заберу, они окажутся какие-то. Прикольные, да. Вал, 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 валдайские какие-то или как. Тоска нормальная, да? Ну, вот такого плана. Короче, 40 сантиметров в досках. Ну, их бы давно купили. Но они же хотят оригинальный шарф. А ее Ну, там. а там оригинальный. Там деревянные. Они неплохие. Ты его не повезешь сегодня? Повезу. Забери книжечку, пожалуйста. Хорошо? О -о -о. Да. Тебе как-то, так, ну, Вот помни. такие, видишь? Не, ну они шикарные. Они шикарные. Состояние... Это другой, это хороший, за гривен. <laughs> Слышишь, а что если их комплектануть в эту, в эту доску? Да <laughs> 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 там доска неплохая. Ну, это лучше, наверное. Там оригинальное все просто. Да? Ну, конечно. Там доска оригинальная, фигуры. Какой год? Да это где-то 70-е, наверное, 60-е, может. А пока сейчас. Она сейчас продажа? Ну, я поставил 1750, но она не продастся за эти деньги. А, Обидно. Так я думаю, что гривен по 10 дорого будет? Дорого у нас ничего не будет. Не, ну, Главное, чтобы ты не помнишь, было дешево. Когда у тебя были такие вот пэмпел, вот те значки ты не помнишь там? Да я там помню. Вот этих значков. Там и... Севастополя много. Вот, куча Севастополя идет. Вот такие вот значочки. А какие-то из них продались? Не ничего Что я не продавал нет, отсюда. Не, ну один молодец все равно. Хорошо. Ну да. Если будете брать еще чуть уступим, какую-то соточку. Это еще зиж, завод имени Шевченко. Хорошее качество. А там же даже инструкция сохранилась. <зыв> с утра хоть солнышко вышло, так настроение, знаешь. Ага, с окошка так вообще хорошо было. Ага. Леха, Этот привет. Окно туда отбивалось в завод, так, -так такая красота вообще. Пум -пум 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 -пум. Ты фотку утром получил? Да. А, слава богу. Да. Мне интересно, что увидел? -то, чего... Трамбачих. Только-то не хочется традиции портить. -ра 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 -ра. Да, давай. Тут чай. заварник да. и чайник, сахарница, сахарница и вазочка. Парри. Не знаєте, як видите, як тут? Ну, просто різка. Саме заняття себе торгувати можна без якихось оформлення на ринку. Можна і без оформлення. Так, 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 в общем, трошки побув на базарі. Повів прямий ефір, так що там більш детально побачити все в прямому ефірі. А я вже буду їхати. Юрку залишаю. Гарного дня, гарного настрою бо поїду зараз ще Єву треба відвести взагалі є ще чим зайнятися так що я пошурую в сторону машини так все юрочка Встречки, да? я побіг все ми на зв'язку. куртки заїду, заберу среди недели ну, ну, да. вовчик приятного апетиту тебе все родненький до наступних выходовных ладушка Не Ты видишь, бля Жалко, блядь. Жалко, не вернешься, правильно? Ой, ну, так Все, я, я а я, короче, сейчас пошурую Отвезу его Додому До речи, вчера ездил на закупочку Купил Статуэтку такую, довольно редкую Купил Магнітофон теж японський Panasonic, теж перший раз таки попався. І купив шахік, якщо цікаво, пишіть. Ой, а я вже підходжу до машини. На сонечку так ще й більш-менш тепло. Бо там у нас тіньок. Коротше. Блін, дивіться, помив машинку. Як класно виглядає, я ж сам закохався в неї. Блін, двері жалко, бачите, в мене такою бідою порвав я двері Ну, нічого поки поїздить і так. так а де мої ключі від машини хтось скаже мені чи ні. знайшов нарешті ключі як завжди як завжди вони на самому видному місці а я їх шукаю ой красота ой так добре тепленько на сонечці Маш машинка нагрілась так прям Опа, і все, і завелась. Ой, красота, красотіножка. Так, ну що, друзіки, відосик вам такий зібрав із всього, що було, ну, на жаль, бачите, як є, так є. Відосів маловато, але нічого не поробиш. Все, братці, пишіть, якщо може когось шахи зацікавили, тому що магнітофон і статуетка вже виставлені на Violet. Там вже зроблені ставки. А от по шахам ставки нема. Ну, шахи доволі непогані. Так що пишіть, якого, якщо когось щось цікавить. Все. А я погнав, всіх обняв, підняв, поставив. Поїхав я. Пока-пока.